Зачем нужен наливной пол при производстве ремонта в вашей квартире? Друзья, всем привет, с вами Дмитрий, технологии ремонта. Во-первых, наливной пол позволяет нам точно соединить напольные покрытия с разной толщиной и нивелировать разницу между ними. Во-вторых, финишный равнитель доравнивает неровности и изъяны, которые допускаются при устройстве стяжки. Таким образом и замковое покрытие прослужит нам дольше, и все примыкания будут ровнее. Поэтому наливной пол – это то решение, которое необходимо применять, если мы делаем хороший, качественный ремонт. Как раз про него все в нашем профиле. Подписывайся.